В гимназии искусств при главе Коми проходит 20-я конференция «Отечество. Земля Коми». В ней принимают участие более 100 юных краеведов из 19 городов и районов республики. Они представили свои исследования по истории, культуре и природе родного края по 4 секциям. Впервые за 20 лет конкурс экскурсоводов выделен в отдельную секцию. С юбилеем конференции организаторов и юных исследователей поздравили бывшие участники даже из Франции. Елена Кононова продолжит. Юбилейная конференция собрала не только новых участников, но и тех, кто когда-то уже представлял на форуме свои работы. Жительница Сосногорска, теперь уже первокурсница финансового университета Москвы Елизавета Зяблицева 6 лет была неизменным докладчиком на секции по природе. Будучи школьницей, изучала растения, жизнь ястреба-перепелятника и кукушонка, попавшего в сорочье гнездо. Впрочем, больше всего девушку интересовали грибы. Она исследовала около 500 видов, в том числе и таких редких, как аскомицеты. Работу о грибах высоко оценили даже в Москве, уже на Всероссийской конференции Отечества. Сегодня свою уникальную коллекцию Елизавета подарила Институту биологии. Ее туда, кстати, приглашали. Но девушка решила, наукой займется позже. Я изначально думала обучаться по направлению биология, но это немножко не перспективно без какого-то другого образования. То есть, возможно, я вернусь в биологию, но это будет именно вторым образованием или даже третьим. Сейчас я решила пойти в такое направление, которое более прибыльное. То есть я смогу себе сделать и капитал, и заняться делом, которое мне нравится. Молодые исследователи выявляют причины загрязнения воды в прудах, изучают судьбы разведчиков, репрессированных, по-новому открывают свои родные деревни и города. И это работы не описательные, как было раньше, а аналитические, отмечают члены жюри. Причем ребята стараются выбирать сложные темы. Эта конференция особенно порадовала членов избиркома республики. На этот раз в их подсекции. Представлено сразу 7 исследований. Ребята умудрились найти не только интересные факты, но и уникальные фотоматериалы. Это выборы Совета народных депутатов в Усть-Усе в 1954 году. А это снимок с агитаторами, который вызвал немало вопросов по поводу того, почему один из героев на фото без валенок. Школьники вместе со своими учителями, они находят такие фотографии из личных архивов, из школьных музеев, да, из тех музеев, которые на местах есть. Мы, естественно, с ними работаем для того, чтобы включить эти материалы, в том числе вот в наши, даже не то, что сами материалы, а факты, которые вот находятся интересные, мы включаем в исторические книги. И сейчас мы планируем издать сборник вот этих работ, которые были выставлены как раз в нашей подсекции. Порой доклады юных исследователей поражают даже ученых. Члены жюри до сих пор вспоминают одного из прошлогодних победителей – Илью Чуркина из Усть-Цильмы. Он представил доклад о методе кровоиспускания в практике народных врачевателей. Старинный способ лечения он испробовал на себе. И теперь к нему даже приезжают экспедиции из ведущих университетов. Организаторы уверены, и на этот раз найдут новых гениев. По результатам того, как оценит это жюри, республиканское наше жюри, значит, лучшие работы мы направляем на Всероссийский конкурс Отечества. И когда жюри Всероссийского конкурса Отечества отбирают эти работы, они направляют нам на утверждение те, которые работы приняты. И ребята наши в апреле-мае уже эта работа проходит, выезжают для защиты своих работ на российском уровне. Ну и понятно, что есть и правительственная награда, оценка этой деятельности детей на уровне правительства Республики Коми и на уровне правительства Российской Федерации. За 20 лет в конференции Отечества приняли участие более 2000 юных исследователей, подсчитали организаторы. И сегодня эстафетную палочку взяли дети тех участников, которые 20 лет назад представляли свои работы на первом таком форуме. Многих жизнь разбросала по всей стране и даже миру, но спустя много лет они не потеряли желание искать и изучать. Елена Кононова, Антон Ворожищев, телеканал Юрган.